Здрасте. Обзор на печь Гармония 1309. Была куплена летом еще, в июле месяце, за 16 600 рублей. Сейчас такая же цена, в принципе, зимой ничего не поменялось, так что можно брать. Но дело в том, что эта печка очень, как говорится, греет сама себя. Буржуйка, она и есть буржуйка, как говорится. Вот. Так, чтобы топить зимой что-то там, какое-то помещение. Но у меня дом около 100 метров, 2 этажа, деревянные перекрытия, пеноблок. На основную сторону утепление 30-е. Ну, потому что нам, как говорится, тут у нас зимы-то толком-то и нету. Но бывает. Морозы, конечно, бывают. Минус 15, минус 10. В основном, конечно, минус 5. Вот. Но все равно с ней холодно, конечно, будет. Это вам не котел, который с батареями будет греть все углы. Это просто печка, которая будет греть какой-то определенный объем воздуха. Но она греет долго. Но на межсезонье хватает, как бы. Зимой, конечно, никакой речи вообще не идет. Как говорится, конечно, с домом 100 квадратов она не справляется никак, потому что объем у меня около 700 кубов, а печка рассчитана на 200. Но, как бы, если топить, вот есть котлы, потому что даже с батареями, которые вместе работают, они как бы, вот особенно белорусские котлы эти, дурацкие, с Зиловским еще датчиком температуры такой, как на Зиле, на Жигулях там такой. Вот, они, в принципе, работают почти так же, как эта печь. То есть они тоже будут греть самого себя, считай. И будете работать постоянно истопником. Как говорится, это будет бесить, надоедать. Короче, вам это не понравится. Но в этой печке что очень хорошо, очень вообще просто гениально. Это, конечно, большая топка. Топка большая, отличная, я бы даже сказал. Там можно, не знаю. Ну, я не церемонюсь, конечно, я вот, как говорится, для сравнения. Такие пеньки туда сую. Ну, как говорится, можно и больше. Я туда вообще не церемонился. Я запихивал туда такие пеньки, что... Эй, сейчас, может, я покажу. Вот. Залезает и такой пенек. Вот этот не залез у меня. Я его 3 раза пихал, не получалось. Вот. А в принципе... Вот такой вот еще может залезть. Вот такой вот может залезть. Но в этих печках, как говорится, все зависит от качества дров. Все зависит от качества дров. Вот. Чем, как говорится, суше дрова, тем лучше. Но сейчас современные котлы есть, пиролизные там или какие. Вот. Говорят, что они даже работают на сырых дровах. Вот. Работают на сырых дровах. Говорят, 3 полена кинул, и он целый день горит. Так, сейчас у нас плюс 4,2 там, ё-моё, не знаю. Вот. Приехал я где-то час назад. Было 1 градус. Вот. Сейчас 13 января. Температура за бортом. Ну, тает все. Плюс 2, может, плюс 1.
безветренно, как говорится. Вот. И получается, вот, за минут за 40, наверное, она натопила 3 градуса. Но в доме было +1 и на улице не особо-то холодно. Была такая же температура. В общем, у меня в доме сейчас, в принципе, как на улице, так и внутри. Можно так сказать. Печка, да, ее кочегарить надо часов 6. Чтобы было там, не знаю, +15. Вот так вот. И еще раз повторюсь, все зависит от качества дров, которые вы кладете. Если вы с сырыми дровами, никогда не натопите, как говорится. Здесь очень это важно. Как бы, ну, ее и не загубить-то, в принципе, сырыми дровами. Ничего и не будет. Дымоходу только может настать. Непонятно, что, ну, забьется, засорится, там, деготь, шмеготь. Вот это все. Смола древесная от сосны, там, например. Вот. Дымоход тоже, вон уже, как говорится, весь непонятно посинел, покраснел, посиреневел. Ну, это от температуры. А вот, как говорится, непрогретый дымоход, жарко, и он сразу синеет. Даже бывало, что до красна догонялось. Сразу перекрываю все заслонки. Верхний и нижний шибер. Вот этот вот, как говорится. Ну, на межсезонье, вот, мы до ноября здесь жили. С августа по ноябрь. Ну, не мерзли, особо не мерзли. Ну, конечно, да, и обогреватели были уже потом под конец. И уже свет пошел мотаться капитально. Сейчас свет уже за 4 рябчика уже, грубо говоря. Вот. Так что... А вроде как у нас область. Ну, по идее, должен быть сельский тариф. Но у нас этот садовое общество никак не хочет на сельский тариф переходить. Короче, идиотизм полный. Вот. И платим мы, короче, по 4 рубля. Было 4,05. Но там еще плюс потери. Ну, в общем, короче, выходило за ноябрь, вышло 2000 за отопление. Ну, электричество, за все это, за свет. Вот. Печка, конечно, да, ее долго, вот, приезжаешь, разжигаешь, если дома +10, то где-то часа 2 ей надо, чтобы была комфортная температура. Наверху-то теплее немного. Вот, если наверху, ой, внизу, сейчас у нас +5, где-то, да, уже, наверное, есть, да, уже, наверное, есть +5. Плюс 4,95 там, наверное. То наверху. Не, также +5. Ну, плюс... А не +5, вру. +7,5. Ну, разница ощущается, как бы. Наверху всегда теплее. Но, как говорится, все еще зависит от утепления дома. Как говорится. Если бы дом был бы еще меньше и утеплен еще лучше, то было бы еще круче, как говорится. Но, если бы это уже все прошлое, как говорится. Думать надо было раньше. Вот. Так, что еще из плюсов есть? Из плюсов есть, конечно, комфорка. Вот это вот, я тут 2 кирпича поставил, чтобы типа мини такая батарея. И еще внутри 8 кирпичей и 8 кирпичей, 16 кирпичей. Вот, туда в нее помещается. Ну, они довольно долго остывают, конечно, долго. Но, может быть, если вы уехали из дома, то, может, пару часов они еще будут теплые, и все. Ну, а дальше я не знаю, как говорится. Вот. Комфорка есть. Как бы можно банку... Чего банку-то? Банку тушенки. Конечно же, вот у меня есть. У меня есть плов узбекский. Кстати, вещь такая хорошая. Ну вот. Приехал вот так вот ты, да? Приехал так ты. Один вот тут вот. Так вот. Херак нахрен. И все. И греется. И греется. Ну, потом я. Сейчас не буду греть. Вот. Ну, на комфорке, конечно, да, там
Это, как говорится, готовка каменного века, ё-моё. Вот. Ну, даже вот такая банка, не знаю, греется, не знаю, ну, полчаса, если более-менее. Ну, это, как говорится, тоже зависит от качества дров, от жара, испускаемого печью. Вот. Ну, еще, как говорится, не. Вот самый большой плюс — это большая топка. Большая топка. Тут версия у меня такая, вот. Я ее покупал, тут вот идут такие зубчики. Вот такие зубчики. Вот. А смотрел я когда обзор в интернете. Там Анатолий такой есть в интернете. По печкам специалист. Вот я как раз посмотрел этот обзор и купил эту печку. Но там печка была без вот этих вот. Без вот этих вот гребенки этой. Ну, гребенка это сделано для того, чтобы, наверное, зола никуда не высыпалась. Вот, ну, как бы для эстетичного вида такого. Вот, но, как говорится, если бы ее не было, дрова бы залезали еще больше просто. Я просто не знаю, я тут уже, если не залезало у меня бревно какое-нибудь, ну, бывает, накидаешь на ночь. Вот. Брал кувалду и просто нафиг забивал, чтобы оно туда залезло. Стекло, кстати, как говорится, тоже, ну, коптится оно, конечно, соответственно, потому что нету ни обдува, ничего нету. Обдув стекла. Вот, но оно легко очищается, в принципе. Ну и вот, я уже не чистил его где-то месяц. Наверное, оно было копченое, оно тоже от температуры, соответственно, очищается. Ну, допустим, сегодня вы не почистили, потом приехали на следующую неделю. Через неделю, допустим, растопили, там жар хороший был, и оно как бы очистилось. Ну, нету такого, что там вообще ничего не видно. Вот, такое вот дело. Вот, что я вообще хочу дополнить к этой печке. Тут на заводе говорили, что они как бы будут делать футуровку шамотом внутри, но это снизит, мне кажется, емкость, ну, объем топки. Вот. Я как бы от себя хочу вот добавить тут немного. Ну вот. Я хочу наварить, вот тут вот заклепки есть. Заклепки. Ну, их высверлил, да. Там кожух этот воздушный конвектор типа того. Вот. И я хочу сделать водяной контур для печи. Вот. Сбоку. Ну, поставить батареи, потому что топка большая. Как говорится, не каждый котел современный может похвастаться таким объемом топки. Вот. Потому что дров реально прорва. Ну, уйма выходит. Уйма дров и прорва одновременно, как говорится. Если топить дровами ее, конечно, можно, как говорится, вылететь в трубу. Ну, если дрова, имеется, покупаются или, ну, тратятся на них деньги, как говорится. А если дрова как бы халява, ну, я не знаю, очень часто будете подкладывать вот, в топку. Вот. Ну, в принципе, как говорится, посмотрим. Может быть, весной сделаю водяной контур, проведу батарею. У меня еще теплый пол здесь залит. Вот. Там выходы на него есть. Вот они. Я не знаю, я как бы просто строитель такой. Ё-моё. Вот сюда выведу остальные гребенку. Ну, сейчас у меня тут временно раковина тут стоит. Но она потом и будет стоять, только будет покрасивше, посимпатичнее. Вот. Будем делать, да. В дополнение еще стоит кондиционер. 4-киловаттный. Ну, мощность его 4 киловатта. В смысле, на обогрев. Берет-то он киловатт, как бы. Вот. Но тоже он долго кочегарится. Я тоже ожидал от этого лучшего. Ну, что будет кондиционер. Но тоже, понимаете, вентилятор вентилятору. Тот же самый вентилятор, как говорится, воздух какой-то там нагнал теплый. И также он и ушел, этот теплый воздух. Буквально за какие-то там 20 минут. Ну, допустим, потому что, ну, все-таки, как говорится, смотря у кого какой дом. У
У меня вот щелей много, если, да, у меня сейчас не доделано еще много чего. Вот. И получается очень много щелей, через которые теплый воздух этот уходит. Вот, ну так-то в принципе вроде все рассказал. Но смотрите сами, если на маленький дом площадью где-то 50-60 квадратных метров, такой печки будет достаточно, да, достаточно. Вот. Но, конечно, очень хотелось бы, чтобы не был водяной контур, потому что к любой, в принципе, печке можно сделать водяной контур открытой системой отопления, чтобы не разорвало. Вот. И еще важный аспект такой для меня лично, вот. Это главное, чтобы печку было не жалко. Ну, значит, чтобы топить ее всем, чем можно, ё-моё. Потому что просто многие показывают там в интернете, что они топят там, ё-моё, дрова проверяют каким-то агрегатом. Мне вообще без разницы, ё-моё. Дрова есть, тепло есть. Какая у них влажность? Без разницы вообще. Главное, чтобы было тепло. Вот. И по-любому, как говорится, вы не сможете топить там сырыми дровами, конечно же, чтобы было тепло. Вот. Это будет просто тупо тление непонятно чего. Вот так вот. Это будет, ну, бесполезная работа, короче. Вот. Так что вот так вот. Ну, да, если бы у него был бы водяной контур, было бы еще лучше. Потому что, ну, КПД сразу бы было лучше. Я раньше просто сам думал, что какая разница между котлом и печкой обыкновенной. Котел, например, греет воду, вода это бежит по трубам, греет батареи, а батареи греют воздух, а эта печка сразу греет воздух, например. Теперь я понимаю, что разница есть, да. Но я, как говорится, не профессионал там из серии в отоплении. Может, вы где-то в комментариях сейчас меня будете там, я знаю, обсирать по-разному. Да мне вообще, если честно, похер. Это первое видео вообще, что я выкладываю в интернет. Там, не знаю, ничего не буду говорить вам. Ставьте, не ставьте, без разницы вообще мне. Короче, вот просто я вам такой отзыв от себя. Ну, потому что в интернете не было отзывов до этого. Вот, очень мало. Везде просто купить ее, там, заказать. Ну вот. Такое вот все. А отзывов нет. Очень мало. И как бы, не знаю, может, ни у кого ее и нету, хрен его знает. Может, вот так. Не знаю. Короче, ладненько. Спасибо за внимание. Всего доброго. Как говорится, берегите себя.